спорткомплексе Субидей Кызыла прошел двухдневный всероссийский фестиваль единоборств. Состязания посвящены юбилею известного тувинского борца, обладателя всемирных спортивных званий по вольной борьбе и сумо, хурышиста Кючетен Моге Аяса Мангуша. Спортсмены в возрастной категории до 18 лет боролись за право взойти на пьедестал в 5 дисциплинах – самбо, сумо, дзюдо, национальная борьба хуреш и спортивная борьба. Одной из особенностей организации соревнований стало отсутствие соприкосновения возрастов участников. Тут 5 разных видов спорта, но у всех возраста не соприкасаются, да, можем сказать. Самбисты там с 10-12 лет, дзюдоисты 13-14, вот все разные возраста, и самый старший возраст 17-18 лет это у нас была борьба хуреш. И поменьше пошла сумо, потом спортивная борьба, и вот так всех детей разделили, чтобы с 10 до 18 лет все участвовали, могли принять участие. Чемпионом по сумо весовой категории до 75 килограмм стал уроженец села Эрзин. Юный победитель отмечает высокий уровень проведения соревнований. За выход в финал тоже чуть-чуть тяжело было. Но соревнования в высшем уровне проходят. Все сильные. Все сильные соперники. В финальной схватке за звание чемпиона по самбо весовой категории до 42 килограммов удача оказалась на стороне гостей из соседнего региона – Республики Хакасии. Мирон Маркин полуфинальный поединок с тувинским борцом оценил как тяжелый. Тяжело было. А потом, когда в первую схватку вышел, сложно было, отдышался и одержал победу, первое место. Успешным выступлением республиканских спортсменов в дисциплине самбо стала весовая категория до 46 килограммов. На чемпионский пьедестал после нелегкой борьбы взошел воспитанник школы Олимпийского резерва «Олимп» Давид Донгак. И в первой схватке было тяжело, он меня выигрывал на 1 балл, но на последних секундах я его валил. Вторая схватка выиграл 8-0. И вот эта последняя была тяжелой. Мне в этом всем помогли мои друзья и тренера. Это они меня всему научили. В первом для Тувы всероссийском фестивале единоборств, приуроченном к 50-летию заслуженного мастера спорта России Аяса Мангуша, приняли участие почти 500 спортсменов. Республиканская легенда, 17-кратный чемпион национальной борьбы хуреш, чемпион Азии по самбо, 2-кратный чемпион мира по сумо, 7-кратный чемпион Европы по сумо и 9-кратный чемпион России по сумо Кючетен Моге Аяс Мангуш в день рождения благодарит жителей и гостей Тывы за организацию фестиваля. Очень рад, спасибо всем от близким и от народу своему, и приезжающих от гостей. Всем спасибо. И дальнейшее тоже, вот Минспорт тоже сказали, вот каждый год будет проводить турнир, вот этот турнир. И очень рад. Юные победители соревнований, помимо почета и опыта, вознаграждены памятными призами и денежными сертификатами. Александр Петрушин, Марат Инмакей, 108 канал.